Доброго времени суток. Вы находитесь на канале Простая медицина. Меня зовут Угрюмов Вячеслав Евгеньевич. Сегодня мы с вами поговорим, что такое кашель, как он возникает, причины его возникновения и как с ним бороться. Прошлое видео оказалось слишком длинным, 42 минуты не каждый может осилить, поэтому я решил, что тему кашель мы разберем поэтапно в течение нескольких видео, чтобы сильно не нагружать. Ролики будут примерно 10-15 минут, поэтому быстренько с вами разберем. Итак, что такое кашель? Кашель — это защитно-приспособительная реакция, которую организм сделал в процессе эволюции, чтобы инородное тело не попало в наши легкие. Поэтому причина кашля в основном потому, что в легкие попадает какое-то инородное тело. Кашель вызывает болезни верхних отделов дыхательных путей и нижних отделов дыхательных путей. Сегодня мы разберем конкретно болезни верхних отделов дыхательных путей, а конкретно ринит, который может вызывать кашель. Это еще может быть и гайморит, но по гаймориту мы поговорим более подробно, когда дойдем до болезней лор-органов. Почему ринит вызывает кашель? Ринит – это воспаление носовой полости. Можете на будущее запомнить, если в диагнозе есть окончание «ит», это, как правило, воспаление. Не правило, а всегда воспаление. Ринит, гайморит, артрит, панкреатит, холецистит – все это воспаление. Видите, окончание «ит», поэтому это воспаление. Носовая полость, воспаление локализуется в носовой полости, вот в этом вот месте. Поэтому в разных отделах, если оно образуется в переднем отделе, соответственно, будет в процессе воспаления образуется эксудат, мокрота так называемая, и, соответственно, она будет вытекать у нас отсюда. Если же воспаление локализуется в средних и задних отделах носовой полости, соответственно, все это будет бежать у нас куда? Правильно, по задней стенке глотки, в пищевод и может также попадать у нас в трахею. Поэтому мы начинаем кашлять, когда мокрота стекает по задней стенке глотки, попадает в трахею, и, соответственно, кашель — это у нас защитно-приспособительная реакция. Мы пытаемся откашлять то, что нам попало сюда, отсюда попало сюда. Поэтому мы начинаем кашлять. Особенно это очень хорошо проявляется, когда мы находимся в горизонтальном положении, потому что доступ более лучший, соответственно, оно начинает стекать более лучше, соответственно, больше начинаем закашливаться. Особенно ночью не можем спать, потому что во сне глотательный рефлекс менее выражен, и за счет этого мы начинаем, грубо говоря, давиться мокротой. У детей это очень распространено, потому что дети маленькие до года в основном лежат, закашливаются. И как определить это, когда ребенок в горизонтальном положении закашливается и когда он сплевывает, отсюда у нас сплевывает и попадает в пищевод, он сглатывает, соответственно, кашель пропадает и ребенок долгое время может не кашлять. У маленьких детей слизистая очень нежная, поэтому очень легко подвергается воспалению, из-за этого часто болеют сопельками. Поэтому часто захлебываются и часто кашляют. Именно так образуется воспаление при рините. Как же с ним бороться, с этим очень плохим заболеванием ринит? Сейчас мы с вами разберем. Рекомендации для лечения. Итак, внимание, рекомендации. Почему рекомендации? Я не даю, скажем так, никакого лечения. Я даю вам рекомендации. И все врачи дают вам рекомендации. Соблюдать эти рекомендации или нет, решать только вам. Надеюсь, что мои рекомендации вам помогут и облегчат вам жизнь. Постельный режим. Почему мы соблюдаем постельный режим? Желательно болеть дома. Заботимся не только о себе, но и о окружающих вас людях. Воспаление, как мы знаем, вызывают какие-то вредоносные бактерии, вирусы, либо еще что-нибудь. Соответственно, когда мы с вами ходим, кашляем, чихаем
и просто дышим, мы через носовые пазухи, через ротовую полость начинаем заражать других людей. Нам это не нужно, поэтому соблюдаем постельный режим, болеем дома. Обязательно болеем дома. К тому же на ногах заболевание переносится более тяжело, организм реагирует повышением температуры тела на воспаление носовой полости. Может быть такое, может и без температуры протекать. Вот, поэтому это тяжело, все равно это головные боли, слабость, недомогание. Лучше, конечно, болеть дома. Иммунитет и так на полную работает, иммунный ответ у нас происходит, соответственно, плюс ко всему дополнительно можем подхватить какую-то дополнительную инфекцию, когда мы переносим это все у себя, ну, на ногах, грубо говоря, в толпе. Поэтому можем воспаление подхватить не только носовых полостей, но и гораздо глубже спуститься. Все это дело. Теплая пища. Почему именно теплая пища, не горячая, не холодная? Мы можем объяснять тем, что можно из-за горячей пищи, либо из-за слишком холодной пищи получить термический ожог ротовой полости, миндалин. И, соответственно, у нас тут и так гуляет инфекция. Соответственно, так как у нас есть ожог слизистой оболочки ротовой полости, либо миндалин, либо трахеи, либо голосовых связок, соответственно, это благоприятная флора, место ожога для размножения бактерий, вирусов и всего остального. Соответственно, можно все это дело опустить и еще ниже, вплоть до фарингита, ларингита и гораздо ниже до бронхита. Этого делать не нужно, поэтому только теплая пища. Промывание полости носа. Соответственно, чтобы у нас в трахею ничего не попадало на голосовые связки, чтобы не вызывался кашель, мы это все дело, которое у нас скапливается в носовой полости, мы вымываем с чем угодно. Морская соль, фурацилин, мирамистин, аквалор, очень много разных препаратов, в зависимости от вашего кошелька, можете любые покупать и промывать. Промываем как можно чаще. Промывание не вредит. То есть, чем чаще вы будете промывать эту полость, тем больше будет выходить с этой стороны, нежели попадать сюда. Соответственно, мы облегчаем себе жизнь, мы меньше кашляем и, соответственно, нам становится лучше. Промывать можно до еды, после еды, в промежутках между едой. Чем чаще, тем лучше, чтобы вымывать все бактерии, все плохие микроорганизмы, которые у нас собираются здесь. Соответственно, и так как мы промываем все это дело, у нас ничего не скапливается в гайморовых, в синусовых пазухах. Соответственно, мы уменьшаем риск заражения гайморитом, либо синуситом. Соответственно, все это прекрасно. Назольные капли. Назальные капли есть разные. Основной действующий исток силометазолин является сосудосуживающий препарат. Они есть на водной, на масляной основе, абсолютно разные. Любые применяйте. Главное, чтобы в этих носовой полости не было воспаления. Воспаление у нас блокирует пазухи носа. Соответственно, эксудат от воспаления может скапливаться в синусовых, в гайморовых пазухах, и, соответственно, это все дело, если не будем снимать воспаление и вымывать всю заразу, которая здесь скопилась, соответственно, может у нас появиться гайморит. Гайморит лечится гораздо сложнее, поэтому не забываем об этом, пользуемся каплями. Будет бежать, но это хорошо. Надо, чтобы бежало, чтобы ничего не скапливалось, чтобы все было хорошо. Поэтому пользуемся каплями. С каплями тоже не перебарщиваем. Можем получить химический ожог. Соответственно, ожог это тоже воспаление. Воспаление на воспаление дает очень большие проблемы. Поэтому не пользуемся. В медицине нет такого термина минус на минус дают плюс. Если в медицине минус на минус, это очень огромный жирный минус. Поэтому пользуемся назальными каплями тоже в меру. В инструкции написано 2 раза в день, 2 раза в день. 3 раза в день, 3 раза в день. Не более, иначе можете сжечь слизистую оболочку носа. Противовирусные препараты. Еще забыл по рекомендациям. Соответственно, сначала промываем полость носа, потом закапываем назальные капли. Только так, потому что если вы не промоете полость носа, назальные капли не подействуют. Получается, на мокроте осядет все ваши,
скажем так, потуги в качестве назальных капель осядут на мокроте, и вся эта мокрота стечет вниз, и, соответственно, ничего на слизистой не останется. Поэтому сначала первое промываем, потом только закапываем капли. Противовирусные препараты, их очень много, у каждого они свои, каждый по-своему их переносит. Какие-то терапевты назначают одни, какие-то другие, предпочтений много очень, поэтому не будем на этом останавливаться, но их принимать нужно, необходимо, чтобы не было осложнений в виде гайморита, в виде ларингита, в виде бронхита и пневмонии, поэтому нужно принимать противовирусные препараты. При лихорадке, конкретно пишу розовой, принимаем жаропонижающие. При бледном типе лихорадки может быть такое, то что и при рините повышается общая температура, вызывается лихорадка. При бледной мы что делаем? Вызываем скорую неотложную помощь. С ней справиться гораздо сложнее. При розовой даем жаропонижающее. Также помню, что температуру меньше 38 градусов не сбиваем, если у вас нету для этого противопоказаний. В прошлом видео мы это разбирали, поэтому не стоит об этом забывать. Вот, принимаем, но при этом тоже все должно быть в меру. Что у нас обязательно? Обязательно обращение к участковому терапевту. Обращаемся к участковому терапевту, либо к педиатру, потому что только он может адекватно оценить ваше состояние, назначить адекватное вам лечение, которое необходимо для этого. Соответственно, назначить какое-то дообследование, чтобы у вас не было осложнений, чтобы не пропустить эти осложнения. Участковый терапевт либо педиатр должен вас наблюдать. Поэтому обращаемся, не стесняемся, как я уже и говорил, не можете сами прийти, вызывайте участкового терапевта на дом. Что нельзя делать ни в коем случае, не рекомендую. Ингаляции горячим паром, это очень важно, потому что при случаях с назальными каплями у нас будет химический ожог слизистой, при горячем паром у нас будет термический ожог. Не дышим, особенно дети. Слизистая очень нежный слой в нашем организме, поэтому не дышим горячим паром. Опять будет ожог слизистой оболочки носа, ожог гортани, ожог голосовых связок может быть. Соответственно, мы все это дело спустим еще ниже, и, соответственно, выздоровление будет происходить гораздо дольше. Поэтому это нельзя делать ни в коем случае. И оставлять без внимания. Почему тоже выделяю еще раз это? Потому что многие переносят на ногах, оставляя без внимания. Из-за этого у них начинаются гаймориты, дальше фарингиты, ларингиты, бронхиты, пневмонии. Не нужно оставлять это без внимания, это нужно лечить. Потому что здесь у нас происходит размножение вирусов, бактерий и всего остального. И если вот это вот оставить все без внимания, это все спустится ниже и сюда, и сюда. Поэтому не оставляем, лечим. Все это лечится, пока не будет, чтобы не было никаких осложнений. Благодарю вас за внимание. Надеюсь, я вам очень помог. Вы сможете применить эти знания в своей жизни. В следующем нашем уроке мы поговорим про фарингит и, возможно, про ларингит, чтобы видео также занимало примерно 10-15 минут. Ставьте ваши лайки. Надеюсь, такой формат общения вам понравится больше и сильно не будет вас нагружать. Ставьте лайки, подписывайтесь, делайте колокольчики. Всего доброго. До свидания.